подожди. Лотосы прямо, видишь? Куда ты приехала, Аришка? Сейчас увидим. Так, ну что, мы приехали. Место назначения. Впереди Люси. Аришка, привет. Привет подписчикам. Артемка, привет. Передай привет подписчику. Это все лотосы. Пойдемте. Сейчас мы найдем, взяли с собой зеркалку. Хотим сделать фоточки какие-нибудь красивые, пока еще кувшинки не завяли. Уже, конечно, начинают вять. Мы вообще говорили, что они до сентября. Смотрю, что уже вянут. Практически вот половина пруда заполнена лотосами. Где еще такое увидишь? Что вы хотите? Какая красота. Как он? Поход. Классно, очень понравилось. Понравилось? Красивые, да, цветы? Ариш, тебе понравилось? Ой, видишь, как здорово. И Ванечке понравилось, да, Вань?